Готовим вкуснейшую восточную закуску баба гануш или паштет из печеных баклажанов. Для этого промой баклажаны, сделай проколы вилкой, запеки в духовке вместе с чесноком, очисть их от кожуры, добавь чеснок, кинзу, сванскую соль, немного лимонного сока, кунжут или кунжутную пасту. Не забудь свои любимые специи. Я люблю поострее, поэтому добавляла перец чили. Добавь сыродавленное растительное масло. Все взбей до однородности и наслаждайся. Это очень вкусно.